короче, этот мальчик, он учится, ну, как бы у нас в школе, он нас, короче, достал, мы можем его побить. Вот. Ну, не знаю, может быть, какой-нибудь план вместе через интернет придумаем? Как ты думаешь? Подожди, ты учишься с этим чуваком, с Да, Улкименом? он меня на год младше. Он, короче, ходит, матерится, бьет всех. Ну, короче, вообще полный такой, знаешь, школьник как бы. Ага, ясно. Ясно. Ну, у меня на данный момент адреса его нету, есть только IP-адрес. Просто IP-адрес. Больше ничего, никаких данных. Чисто IP-адрес. Я с ним в ВК переписывался. Там так просто было все сделать. Ты хакер, да? Ну, нет, не совсем. Я могу просто вычислить почти любой IP-адрес. Почти. Почти любой? Круто. Почти любой. И где ты этому научился? Ну, интернет-помощь. У меня плюс батя, ну, программист. Программист? Круто. Ага. Побольше. ВК можно поставить на взломку, в принципе, просто подбирание пароля. Мне просто, понимаешь, лень там подбирать это все пароль. Буквально сколько? День, сутки. Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуйни такие, что я, блядь, ебал ее маму рот. Он подберет, скорее всего, пароль. Но вот единственное, может поменять, ну, конечно, мы успеем удалять, что это все идет. Я пробовал его YouTube взломать. Я думал, обычно у школьников там, ну, пароль там, что-нибудь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Ты хакер, да? Вручную пытался. Видишь, на Ютубе чуть-чуть сложнее, чем на ВК. Вот Ага. в этом вся и проблема. Я бы так удалил все видосы и канал бы удалил. Да. Ну, а почему ты жалобу не можешь кинуть? Ты кидал уже? Мы, получается, с Вестом, Веста я попросил, Веста 12, если не брал. Его попросил, потом Захар, ну, Дима. Охуенно. Брал, его еще попросил. Мгм. Короче, мы три жалобы, в общем, на него кинули. Вот, Ты но... его видел, он, короче, я его нашел в ВК. Ты в ВК его нашел тоже? Или не Да, находил? да. Короче, начинаем ему писать, он потом позвал своего брата. М. И вы же, они на меня вдвоем накинулись. Начали меня материть, типа. Я говорю ему, ну, типа, ты не вправе меня осуждать, если я начинающий ютубер, я только начинаю снимать. Он такой, ты не прав, ты снимаешь некачественный контент, удали канал. Не, ну ты качественно снимаешь, мне лично понравилось видео. Нет, Только- ну, согласен, может, я просто текст не прорабатываю, я очень Да, сильно текст. волнуюсь. Вот, да, ну да, такое бывает. Чего ты ему в челюху-то не дашь? Он упадет и больше не встанет. В челюху-то не дашь. В челюху-то не дашь. Ты не дашь. В челюху. Он упадет и больше не встанет. В челюху-то не дашь. В челюху. Он упадет и больше не встанет. В челюху-то не дашь. Ты не дашь. Вот, но мы решили все-таки найти его и отпиздить за углом черным. Я могу позвать братву, они вам помогут. А что за братва, что за пацаны? О, ну, одному 17, другому 19, ну, есть постарше, есть по 30, кого попросите. А тебе вообще сколько лет? Я в 7 классе. Ну, Come with me now.